Всем привет, меня зовут Юра, и я технический директор компании ManMade, которая создает интересные, необычные и, возможно, самые эксклюзивные компьютеры в России. Все началось с обращения к нам компании Teammate, которая сказала: ребята, go, создадим нечто эксклюзивное в стилистике Atomic Heart, да еще и в коллабе с пятерочкой. Элеонора — персонаж игры Atomic Heart, поэтому внешний вид мы здесь легко можем себе представить и даже увидеть в игре непосредственно или на мерче. Твою мать! Это что еще за херня? А вот как внутри разместить компьютер и разместить холодильник, чтобы это все работало, придумывали только мы. Просто уже согласовывая с заказчиком, что туда можно вставить, что туда точно не надо вставлять. Ну и, соответственно, обговаривали также конфигурацию. Процессор Intel i7-14700K. Intel — это пожелание заказчика. Видеокарта RTX 4080 Super. Выбор видеокарты — это тоже пожелание заказчика. И 58 еще не вышли на момент, когда мы отдаем проект. Оперативной памяти 32 гигабайта DDR5 6400 XPG ADATA CL32. SSD диск 2 терабайта Samsung 990 Pro. И блок питания 1200PX от компании Deepcool. И все это стоит на материнской плате от ASRock. Это Z790 Taichi. Кастомные провода. Много-много кастомной воды на компонентах AlphaCool, 2 помпы, 3 радиатора, все это с установленными вентиляторами Lian-Li беспроводными с экранами. И по дедлайнам мы горели еще на момент, когда ребята к нам обратились. На подобного уровня проект мы обычно закладываем 2 месяца или от 40 рабочих дней, то есть не календарных. А здесь получилось, что изначально было в районе 50 дней, минус праздники, минус выходные, минус какие-то непредвиденные обстоятельства, и на проект условно получилось дней 20 в общем. И самое главное, наступают январские праздники, в которые никто никогда нигде не работает. Зная, что работать будем не только мы, а еще некоторое количество подрядчиков, и у всех ответственность, мы понимали, что сразу съедается 9 дней от проекта 100%. Когда ты делаешь то, что никто никогда до тебя не делал, нужен визуал. Визуал есть у меня в голове. Чтобы передать заказчику, как это будет, нужно делать визуализацию физическую, что сделал наш художник непосредственно. Но им бы очень хотелось 3D-модель, но 3D-модель делается очень долго. Это обычно от недели до 3 только составление 3D-модели в масштабе 1 к 1, а у нас сроков на это не было. Поэтому ребята, за что им огромное спасибо, нам сразу доверились, и мы уже в процессе работы вносили какие-то коррективы, правки, либо что-то добавляли или убирали из проекта. Самая большая сложность в том, что мы совмещаем холодильник, компьютер и вот такой огромный корпус. Сложность первая — это общий вес нашего компьютера, нашей Элеоноры. То есть основная борьба за вес в том, чтобы ее можно было транспортировать условно легко. Потому что даже сейчас, когда мы поборолись активно с ее лишним весом, она достаточно тяжелая, правда, она на колесиках, но она весит навскидку килограмм 50. Из веса мы не можем вычесть вес холодильника, это порядка 10-12 килограмм. Мы не можем вычесть водяные компоненты, потому что они всегда сколько-то весят, так же как объем жидкости внутри контура. И не можем вычесть основное железо, то есть борьба идет за корпус. Корпус у нас из композитного материала, построенный вокруг алюминиевой рамы. Сложность вторая, неочевидная на самом деле, если смотреть на компьютер просто со стороны. Холодильник на самом деле капец как вибрирует. По меркам компьютерного мира вибрирует сильно. По меркам взрослых братьев вообще не вибрирует. Но с этим надо тоже делать что-то. И мы просто развязывали конструкцию. То есть мы не в жесткую скрепляли непосредственную раму компьютера с холодильником. У них есть между ними расстояние, и скреплены они путем вот этого пространственного каркаса. Поэтому, чтобы не передавать вибрацию на компоненты. Третья, опять же, неочевидная сложность совершенно, это температура.
температура не компонентов. Компоненты мы развели, отдельный контур на видеокарту, отдельный контур на процессор, он сверху. Это видно на некоторых фото, видно чуть-чуть на видео, что видеокарта как будто бы не подключена к системе охлаждения. Она подключена, у нее просто свой отдельный радиатор внизу, отдельная помпа, то есть они никак не связаны с процессором. Греется сам холодильник. На нем изначально была наклейка аккуратно горячо на крышке. Поэтому вот такого вида развязка тоже придумана. Как раз именно над воздуховодом холодильника нет никаких компонентов. Перебрано холодильников в уме и физически при обзвоне, при подборке, я, наверное, так не скажу, больше десятка. В итоге, когда мы остановились на конкретной модели, ее уже не выпускают, естественно. Выпускают там винные шкафы и прочее, а именно холодильник. Холодильник, это, кстати, был холодильник Red Bull раньше. Все помнят, наверное, вот эти холодильнички в барах. Вот, собственно, это он и есть. Он крутой, он, по-моему, какой-то немецкой фирмы был изначально. И это был 15-й или 16-й. И это второй человек, который вообще на связь с нами вышел, потому что, чтобы там просто его купить, заполучить как-то, казалось бы, вроде в Москве можно достать все, что угодно. Как казалось, это не про холодильники маленькие. Бессонных ночей было, ну, минимум 4. Из них 2, когда мы не уезжали отсюда. Ну, то есть это бессонная ночь, перетекающая просто в следующий день. Когда вот, ну, вроде все здорово, вроде все круто, да, предварительно тесты прошли, черновую сборку прошли, включаем 6 вентиляторов такие, а мы не будем крутиться, экраны не будут работать. Почему? Да, не знаю почему, просто не будем. И ты сидишь и думаешь, а что могло пойти не так? Ты все правильно подключил, ты проверил. Первый раз они включились, почему вы не работаете? И ты сидишь такой, да блин, да чё? А время 3 часа ночи на часах, и ты думаешь, нет, я не уйду, пока не пойму, что с ними такое случилось. Мы теперь освоили добавление голосового модуля. Компьютер в кастомный, это круто, потому что Элеонора умеет не просто говорить, она говорит, когда нажимаешь на кнопку включения, она говорит фразу из игры, которую мы прослушали больше 100 раз, наверное, здесь, на разных уровнях громкости. И есть секретная кнопка в выпрямителе на диодах, это кусочек прибора из прошлого, примерно в таймлайне Элеоноры, то есть где-то в районе 50-х, 60-х годов. Там внутри есть секретная кнопка, которую нажимаешь, и она поет тебе колыбельную. Все фанаты Атомика ее знают, потому что лично меня она пробирала до дрожи в этом антураже. Это очень круто. Она поет ее же голосом. Эффект на самом деле, если притушить чуть-чуть свет, он примерно такой же, вот как в игре прям. Чуть-чуть мурашки-то по телу нет-нет, да идут. Ну, я уверен, что вся команда, все ребята, которые работали над проектом, 3D-шники, Иван, тебе огромный привет. Я знаю, что ты, скорее всего, смотришь это видео, вам тоже огромный респект. Вы тоже, я знаю, очень довольны, мы капец как довольны. На самом деле не просто потому, что мы сделали компьютер, мы его отдали, блин, круто. Нет, мы довольны не поэтому, потому что я фанат игры, и я был вообще рад прикоснуться к такому легендарному, без преувеличения, событию. Мы сделали Элеонору вживую. Вот то, что вы видели в игре, вот оно вживую, на нем можно поиграть, она с тобой говорит, капец, это ж круто. И прям, ну, радость и гордость, прям, ну, она присутствует. Мне прям очень кайфово от этого. Я тут же хочу сказать еще раз спасибо ребятам из Montfish. Вы сделали классную игру, которая классная прям со старта. Я прям со старта прошел все DLC, кроме последнего. Последний не проходил, потому что мы делали Элеонору, а потом разгребали завалы, которые остались за ней. Я очень доволен результатом. Всегда можно сделать лучше, я хочу это заметить. Это важно, если ты не видишь каких-то вариантов сделать лучше, значит ты, считаешь, что ты все сделал идеально. Никто не делает идеально, абсолютно никто. Всегда есть возможность сделать лучше, круче, выше, быстрее, сильнее. Мы так и будем делать дальше. Баю тетеньку мою, баю-баю-байки, спи, мой зайчик маленький.
Mm.